Второй лунный день. Согласовывая свои планы дня с влиянием Луны, вы получите в подарок удачу и успех. Символом Вторых лунных суток является рог изобилия. Эти лунные сутки созданы для того, чтобы вы могли приступить к реализации всего, что запланировали в первый лунный день. На этом этапе вы получаете все необходимое для осуществления своих планов и своей мечты. Все, что появится в вашей жизни на второй лунный день, надо благодарно принимать, поскольку теперь судьба посылает вам все самое важное для этого лунного месяца. Все, что вы получите, обязательно пригодится вам в ближайшем будущем, даже если сначала вам покажется что это не так. Помните, что сейчас самое главное – попасть в струю. Тогда не нужно будет напрасно расходовать силы, излишне беспокоиться и подгонять себя. Если попасть в поток естественных лунных ритмов, то задуманное вами дело будет осуществляться как бы само собой. Вам же придется только время от времени слегка этот процесс корректировать. Второй лунный день, день первого шага и от того, насколько правильно вы его сделаете, будет зависеть весь месяц. Главное при начале задуманного дела во второй лунной сутки не передумать. То есть, если вы наметили осуществить то или иное дело, сомневаться уже не стоит, иначе у вас ничего не получится. Для этого лунного периода очень важно сохранить внутреннюю уверенность в своих действиях, так и в правоте намерений. Образно говоря, у вас в коем случае не должна трогнуть рука. Сомнения погубят любое начинание. Второй лунный день похож на прыжок в неизведанную пропасть. Нужно, затаив дыхание, остановить поток мыслей и без промедления броситься в бездну. Время для размышлений у вас было в первый лунный день, а второй предназначен для активных, напористых действий. Теперь уже ничего нельзя передумывать, переигрывать и переписывать, даже если вам вдруг показалось, что вы ошиблись, все равно начните реализовывать свои ошибочные замыслы, а там будет видно, может ваше сомнение всего лишь минутная малодушие. Вторые лунные сутки – это время любых начинаний, каких бы областей деятельности это ни касалось, вы можете приступить к осуществлению любых мероприятий. Этот день хорош для голодания, установления правильной диеты, хорошо в этот день начать цикл физических упражнений. В этот день нельзя предаваться гневу, следует избегать конфликтов и вспышек эмоций. День склоняет к проявлению жадности, поэтому нужно всячески развивать в себе щедрость и не надо жалеть того, от чего мы освобождаемся. В этот день можно определить, что полезно и что вредно для вашего организма. Следует мысленно вспомнить все употребляемые вами продукты, если вы почувствовали к чему-либо отвращение, это не ваша пища то, к чему тянет и есть полезное для вас. То же касается и людей. Вы можете вдруг почувствовать, с кем вам нужно общаться, а с кем не стоит. Сутки предназначены для поиска источников финансирования, будь то поиск спонсоров или снятие со счетов денег. В этот период хорошо заключать сделки, подписывать контракты, договора, то есть совершать те действия, которые помогут в дальнейшем правильно реализовать ваши бизнес-планы. На пути к реализации желаемого нужно сделать уверенный шаг вперед. Но без напора и лишней агрессии после первого шага необходимо сделать небольшую паузу. Это самое удачное время для того, чтобы начать осуществлять новую политику компании, проводить внутренние организационные мероприятия, которые сделают работу более эффективной. Этот день удачен для приема на работу новых сотрудников, ибо в таком случае они имеют все шансы гармонично влиться в уже устоявшийся коллектив, а начальникам, как говорится, прийтись ко двору. Человек, которого принимают на работу во вторые лунные сутки, как правило, приносит в коллектив свежий воздух и выводит работу на новый уровень. Для тех, кто профессионально занимается бизнесом, в этот лунный период чрезвычайно полезно оказать какой-либо благотворительный акт выступить в роли мецената или спонсора например творческого вечера или художественной выставки дело в том что во время второго лунного дня особенно действенен закон чем больше отдаешь тем больше получаешь Вторые лунные сутки – один из самых идеальных периодов для заключения брака. Созданная в этот лунный день семья будет крепкой, дружной и сплоченной. Супруги никогда не будут бояться сделать шаг навстречу своему партнеру. В большей степени этот лунный день подходит молодым парам, которые собираются вести активный образ жизни с походами на подарках и путешествиями по все точки земного шара. Тем, кто стремится сделать свою супружескую жизнь наполненные приключениями и приятными событиями. Второй лунный день день щедрости и изобилия. Зачатие, закладка судьбы позволяет конкретизируя свои желания, создать свою судьбу, определить, что вы хотите видеть в своей судьбе, а что нет. Сегодня человек получает все необходимые средства для осуществления своей мечты, своих планов. Все, что появится в вашей жизни в эти лунные сутки, все необходимо принять. Оно обязательно пригодится в ближайшем будущем, даже если кажется, что это не так. Удача и везение. Счастливое число 2, стихия дня, Земля. Счастливый цвет, оранжевый, коштан. Шоколадный и коричневый, преобразующая форма, квадрат, вытянутый горизонтальный прямоугольник, мотивация дня. Мотивируйте себя планами. Сделаю так, а потом вот так. Создаем настроение для создания хорошего настроения. Экспериментируйте с прическами. Необычная, несвойственная вам прическа прекрасно подойдет, чтобы начать еще один лунный месяц. Окраска волос натуральными красителями поможет наладить хорошие отношения с коллегами и повысит деловую активность. Это вся информация на вторые лунные сутки. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал, оставляйте свои комментарии, делитесь этим видео с другими, ставьте лайки и до скорого!